Скрипка издергалась, упрашивая, и вдруг разревелась так по-детски, что барабан не выдержал. Хорошо, хорошо, хорошо. А зал ушел, не дослушав скрипкины речи, шмыгнул на горящий Кузнецкий, и оркестр чужо смотрел, как выплакивалась скрипка, без слов, без такта. И только где-то глупая тарелка влязгивала. Что это? Как это? А когда Геликон, меднорожий, потный, крикнул: «Дура, плакса, выдри!» Я встал, шатаясь по лес через ноты, сгибающиеся под ужасом пюпитры, зачем-то крикнул: «Боже!» Бросился на деревянную шею. Знаете, что, скрипка? Мы ужасно похожи. Я вот тоже ору, а доказать ничего не умею. Музыканты смеются в липках. Пришел к деревянной невесте голова. А мне наплевать. Я хороший. Знаете, что, скрипка? Давайте будем жить вместе. А?